Мене говорять, а у Росії вже спостерігаються проблеми з паливом у деяких регіонах. Зберігать Чита, там були повідомлення про те, що за картками видають паливо, крім того, ну крим тому ж таки про ціни, коли ми кажемо, зросли і є повідомлення про те, що ну якби немає немає палива. Ну тобто, це тільки початок ну може, почему 4-й рік об этом говорив? Нам для того, щоб победить Росію, единственный механизм остался розвал російської Развалить ее. Как ее можна розвалить? единственным способом, когда у Москвы не станет денег оплачивать государственные расходы республик и государственных образований, краев, областей и так далее, которые составляют Российскую Федерацию. Это же федерация. Там 21, 21 республика, еще там несколько десятков краев и всяких остальных других образований. Они все практически питаются из Москвы. Почему Москва их держит? -то? на, на поводке. Она им дает деньги в основном большинство э, этих республик, большинство этих государственных образований дотационные. Вот кроме, может быть, Татарстана, потому что у них там своя нефть, вот эта, которую сейчас Мадя остановила. Сейчас татары будут домой нефть носить, в ванны будут наливать, потому что девать ее будет некуда, либо придется за, как минимум законопачивать, останавливать скважину. Так вот, как развалить Россию? Прекратить эту помощь из Москвы. А как, как прекратить помощь из Москвы? Это надо сделать все возможное, чтобы Москва не получала деньги. В основном деньги она получает из трех видов деятельности. Первая это нефтегазовая отрасль, вторая это атомка, Росатом так называемый, ну и третья там металлургическая, там, параллельная отрасль. Все. То есть это сырьевая, это сырьевой придаток по большому счету. Так вот, большая часть всех этих составляющих, это нефтегазовая отрасль, это 3 триллиона долларов по году. Больше 300 миллиардов долларов по году они получают как раз с нефтянки. Потому развалив нефтегазовую отрасль российскую, уничтожив ее, мы это можем сделать. То есть удары по нефтепереработке, по нефти, нефтеперерабатывающим заводам, нефтеперекачке, переброске газа и так далее и тому подобное приведут к чему? Приведут к тому, что как в свое время Советский Союз, та же Москва не смогла оплачивать госрасходы 15 республик, которые входили в Советский Союз, и они приняли решение дальше плыть самим. То есть каждый тогда сама республика за себя начала отвечать, сама начала работать на себя, называется. Вот такой же самый механизм, естественно, развала Российской империи через уничтожение российской нефтянки возможен. Единственное, что нам останавливают его постоянно. Мы в прошлом году начали это делать. Тогда спецслужбы, вспоминайте санкции Малюка Будана. Тогда почему мы и Малюка, и Буданова вознесли практически? Потому что это единственный механизм развала Российской империи. Но они поработали до мая месяца, и скорее всего что-то случилось, называется. Вот это что-то случилось, потом будут отвечать руководители спецслужб, а что случилось в мае прошлого года, что они перестали уничтожать Российскую империю. Что привело, еще раз повторюсь, к десяткам тысяч потерь наших солдат на линии боевого соприкосновения. В этом, в этом году тоже начали бить. Продолжили где-то в феврале, по-моему, январь, февраль, март. В марте опять прекратили. Что-то опять случилось. И опять вопрос к руководителям спецслужб, контрразведки и так далее и тому подобное. Кто вам дал команду остановить развал России? То есть остановить нашу победу. Этот вопрос, вы думаете, все забудут? Не, не забудут. Однозначно. И куда бы ни бежали, однозначно, следующая власть будет спрашивать у руководителей спецслужб, почему они не запустили уголовное производство по 190-й статье уголовного кодекса госизмена, почему этих зеленых тварей не арестовали, которые им приказали не бить по НПЗ, не арестовали, не закрыли и не продолжили уничтожение российской экономики, опять погибли тысячи наших солдат. Вот эти вот смерти наших солдат из-за того, что наши руководители спецслужб языки в задницу друг другу позасовывали. Так вот, как раз смерти наших солдат, они не дадут возможности им дальше жить просто так. Потому что сидеть они будут вместе с этими зелеными тварями, которые остановили. Сейчас следующий заход пошел. То есть удары идут по нефтепереработке причем буквально сколько? Две недели отработали, у россиян уже бензина нет. Они уже остановили экспорт бензина. А что такое остановка экспорта бензина? Они остановили, по большому счету, приход нефти долларов. То есть, раз не, бензин не экспортируется, значит, во-первых, российская экономика не получает достаточного количества финансирования. Следующие растут цены на бензин внутри, внутри России. Что такое цены на бензин внутри России? Каждый товар в России 50% это цена бензина. Почему? Потому что они, перевозка очень большая, 7 тысяч километров по запада на восток, и для них практически в каждой гайке, которую они перевозят, там 50% цена бензина. Увеличите в два раза, уже цена пошла и товара в том числе. У них сейчас инфляция пойдет. К концу года у них инфляция пойдет вверх. И причем довольно-таки серьезная. Пойдут цены, на товары на все за счет за счет бензина за счет цены на бензин это раз второе сейчас пойдет дизель та же самая картина то есть э, а, а следующий за ним авиационный керосин э, плюс остановка некоторых заводов нефтеперерабатывающих заводов из-за переполнения мазутоприемников вот кто разбирается в нефтегазовой отрасли вообще в как так там большая проблема куда иногда деть те продукты переработки, которые идут при возгонке нефти. После кретинга остается очень много мазута. Понятно, его там пытаются через гудрон, но через некоторые составляющие вот того же асфальта как-то переработать, но этого, этого мало. И берут мазут на отопление, и те же некоторые механизмы отопления, так называемые, на движение доберут, но его очень мало берется. Вот у них большая проблема, куда этот мазут девать. И когда, допустим, мазутоприемник в том же Овском заводе переполнится, так его даже сжигать не надо, он сам остановится, и мне будет его сливать. То есть, а это можно, возможно, если в одной точке начинать отминусовывать НПЗ, допустим, европейские НПЗшки минуснуть, им нефть придется перекачивать на Зауральские, что приведет к пересыщению этих мазутоприемников и остановит вот таким непосредственным образом остановит остальные заводы. Это надо делать постоянно, почему нельзя останавливаться. То есть вот это давление на Россию, вот такого плана, за полгода положит российскую экономику. В следующем году мы уже можем, будем слышать темы о развале Российской империи, почему бы что начнут республики думать сами. Но если Москва денег не платит, ну а смысл тогда в этой Российской Федерации находиться? Это же федерация, это не государство по большому счету, это союз, федерация. Из которой, если сильно захотят, можно просто выйти и все, то есть нет проблем. И вот такие страны государства, допустим, да, тот же Татарстан, в конце концов. Там надо с Башкортостаном как-то тропку натоптать. Казахстан и Китай, и они первые выскочат, наверное. Если республика Саха, Якутия, Бурятия, в республике Кавказа это вообще в три секунды первые уедут из Российской империи. Вот к этому надо доводить. Почему мы четвертый год и говорим надо? Э, тут не так война в этом смысле на линии боевого соприкосновения важна. Нам выдержать только надо вот это, перемолоть российскую армию, которая сейчас пытается наступать. Валить надо империю российскую. Никого не слушать. Никого не слушать. Ни израильскую эту фронту, которая здесь уже всех уже достала эти сионисты хабадники не э, американцев, не европейцев некоторые, потому что европейцы, те, которые верещат, а давайте не трогайте российскую э, нефтянку, так они просто там э, свое рыло по окунули. А именно в производство как таковое. Нам свои рубить, как скажут украинцы. Нам надо ввалить Российскую империю. Механизм, вот он, вот он виден на, на, э, в наглядно. Уже, пошел, уже пошла цена на бензин. Если еще месячишка так поработать, если Мадяр, нам одного Мадяра хватит. Понятно, что там часть генералов продалась, продалась этому зеленому офису за некоторые тугрики или там шекели, не знаю, то их проблема в конце концов. Нам хватит одного Мадяра, сил беспилотных систем, чтобы положить российскую экономику и выйти победителями из этого. Про знищення палива ще росіян Петро Андрюченко опублікував кадри, де видно, що відбувся підрив залізничного складу із російським паливом, а зійшли з рейок і дотлювають. Це сталося між урожайним та Топмаком і паливо доставляли на запорізький напрямок. І він каже, що це є унікальна операція Сил оборони України. Роман Грович, це рейкова війна. Ну, это попытка уничтожить то топливо, которое не дали уничтожить зеленые твари. Ну, вот я уже на пальцах это объяснил. У меня уже нет других эпитетов для этих зеленых офисных парых, которые дали возможность россиянам полгода без, в лайтовом режиме, без ударов по НПЗ, создать большое количество запасов топлива для движения российской армии, которую сейчас мы вылавливаем, так сказать. За счет своих жизней, десятки, иногда сотни наших жизней в сутки мы теряем. Только из-за того, что россиянам есть на чем есть. Так вот, когда это топливо, то, которое произведено и не было уничтожено на НПЗ, пытается выйти на линию боевого соприкосновения, нам же деваться некуда, нам хоть там его надо перехватывать. Это намного сложнее, по крайней мере. Это один эшелон из сотни перехватывается. А 99% проходит, и на этом топливе россияне уже двигаются на линию боевого соприкосновения убивают наших пацанов. Так вот, такой механизм уничтожения, ну тоже он, конечно, важен для нас. ТАКМАК направление как раз на Васильевку, то есть это общее направление Запорожского фронта, западная часть Запорожского фронта на Запорожье. Конечно, надо уничтожать, и молодцы, что уничтожают, но уничтожать надо было на НПЗ. Так, зрозуміло, але якщо знову ж таки кажемо про запорізький напрямок, можемо якраз пов'язати із заявою головку Олександра Сирського, вчора ми проговорювали. Він казав про те, що якби там росіяни готуються до наступу, ну мається на увазі, хочемо попередити такий висновок, Можна зробити? Ну ані они... діло в тому, що неудобно росіянам наступати на запорозькому фронті з юга на сі. десяток ракадных дорог. Ну, не полезут они с точки зрения стратегии, по крайней мере. Но ну, это, это неправильно, они это знают прекрасно, поверьте, там тоже толковые генералы есть, которые учились, как и мы, учились по одним и тем же книжкам. Потому это надо быть полным дураком, чтобы лезть поперек десяти ракадных дорог, а не подождать, допустим, движение вдоль ракадных дорог с востока на запад. Не с юга на север, а лезть грубо с, Запорожья на город, с города Запорожья на город Днепр идти и будут ждать, пока у них получится двинуться с востока на запад, то есть с Донецка на Днепр на Запорожье. Вдоль этих ракадных дорог, и тогда эти ракадные дороги, они будут помогать россиянам. Потому если где-то они попытаются двигаться, подвинуться на запорожском фронте, то это первое для того, чтобы связать наши резервы, допустим, то есть могут какую-то где-то заворотку организовать. Либо это восточный фронт, восточный фланг фронт запорожского фронта, это практически донецкий фронт со стороны Новоселки, со стороны Богатыря, то есть, ну это, это вот движение в сторону Запорожья с одной стороны, то есть запорожский фронт, но реально это Донецк, то есть это южнее, это южнее Покровска. А основное давление у россиян, конечно, будет в район Покровска, но опять же, задачей, основной задачей выхода на Доброполе, чтобы потом можно было с запада на восток, в обратную сторону заходить со стороны Доброполя, заходить на Константиновку, Дружковку, Краматорск и Славянск. У россиян э, на остаток вот, летней военной кампании несколько месяцев. Закончится летняя военная кампания ну, с началом дождей или мороз, То есть она почему называется летней, потому и в сухую погоду, по крайней мере, проводится по разным показателям. Так вот, закончится через несколько месяцев. Эти несколько месяцев россияне сосредоточатся не на Запорожском, и даже не на Покровском, а на Славянском. У них большая проблема с водой, мы уже миллиарды раз об этом говорили. Там, там просто геноцид чистой воды, и россияне будут пытаться взять под полный контроль водовод северский Донецк-Донбасс. То есть, а это значит Славянск, это значит Часовьяр, Торецк, Горлок. Ну так, дальше на Донецк он заходит, эта труба заходит, или там в э, водовод там по себе. Потому основное, основное давление россиян будет от Купинска на Лиман, это с движение в сторону Славянска с севера на юг. Это с попытка с востока двигаться, с юго-востока, со стороны Северска. То есть Лиман, Северск, с юга на Славянск и Краматорск, это со стороны Константиновки. Ну и с запада, для того, чтобы отсечь нашу группировку в этой, в этой агломерации, они попытаются выходить на Доброполь. Вот почему был прорыв на Доброполь. Чтобы потом с запада на восток попытаться заглушить на наши, нашу логистику в сторону Краматорска, со стороны Доброполя. Вот такой план. Но это он лежит на карте. Здесь это не инсайт, это просто есть вещи, которые слишком явно видны. И потому Сырский, если говорить там по запорожскому направлению, ну понятно, что он, он как один из отвлекающих маневров это видит. А реально, конечно, Донецкий фронт, о, о котором Сырский почему-то не говорит. Он в последнее время его просто сдает тихо сдает, называется. Мало чего говорит, но просто мы теряем некоторые позиции, и именно на Восточном фронте, на Донецком фронте, самое большее количество позиций мы потеряли за последнее время. От Сырского мы слышим суммы, Запорожье, ну что попало, только кроме Донбасса. Вот это проблема большая у Сырского. Після переговорів у Білому домі росіяни атакували масовану Україну, запускали і шахеди, і балістику, і крилаті ракети. Зокрема, відомо, що в цілому запустили понад 280 цілей, 230 із 270 шахедів були збиті, також 2 із 5 балістичних ракет та 4 із 5 ракет Х-101. Зафіксовано влучання 4 ракет та 40 безпілотників на 16 локаціях. Як ви оцінюєте роботу цим протиповітряної оборони? россияне однозначно будут давить. И в основном у них сейчас две задачи. Будут пытаться остановить некоторую переброску наших резервов, то есть она по-любому есть сейчас. Будут пытаться это такие военные задачи выполнить. Ну и параллельно однозначно выполнение задачи геноцид, то есть террористической для того, чтобы надавить на украинское уже общество. Почему? Потому что на украинское руководство через Трампа уже надавили. То есть у нас руководство уже готово, оно ну, ну, четвертый год готово, сдать оккупированные территории, обеспечить их безопасность, взять им на себя обязательств, не возвращать эти территории военным путем. Это капитуляция в чистом виде. То есть руководство готово, теперь это все надо, к всему этому надо подготовить общество, на него надавить, в том числе с помощью тех же, ракетных ударов. Потому россияне будут это, так сказать, масштабировать в ближайшее время, это не прекратится. Естественно, нам надо увеличивать плотность нашей ПВО по некоторым позициям, ну, недостаточно То есть, то есть идет сейчас некоторое переформатирование, уже и легкомоторная авиация появилась, и армейская авиация, вертушки неплохо работают, справляются, истребители работают, но там есть проблемы с ракетами американскими в основном. Это же проблема американского вооружения. К американскому к самолету надо американская ракета. Самолет дали, ракет не дали. И все, можно по воробьям с пушки летать стрелять. Ну и если фонарь сбросить, то еще с рогатки. Больше ж ничего с этим самолетом не сделать. И на будущее надо думать по, по, по поводу вообще авиации и завязки с американцами по поставкам вообще-то техники. Надо уходить на европейскую технику, авиационную, кстати, в том числе ракетную. Там неплохая техника есть в Европе, начиная от Франции и заканчивая Швецией. То есть, э, есть возможность переходить туда, туда и надо уходить. Потому что сейчас вот эти темы «а давайте на 50 миллиардов, на 100 миллиардов американского вооружения ну, закупим, а зачем оно нам надо? Чтобы что, опять нам продали самолеты и не продали потом ракеты? Для чего это нужно? Вот идея, у кого такая идея возникла? Э, э, деньги тратить на американское вооружение. Европейского достаточно. Авиационного выше крыши. Еврофайтеры рафали те, те же Гриппены. Зачем еще американские дальше добавлять какие-то проблемные места? Та же самая картина «Зенитно-ракетные комплексы». Понятно, набрались, как собака в лох этих патриотов на данный момент. Приходится сейчас ракеты закупать там за миллионы долларов у американцев. А реально, конечно, развивать надо «Зенитно-ракетные комплексы» либо свои, либо сынки хотя бы фран франко-итальянских. То есть надо перенацеливать пере фінансування на європейське производство що й самим производити. от поки ми этого не будемо делать, поки ми будемо пропускати ракеты російські Роман Григорович, але ем, щодо балістики, коли ми кажемо боротьба з російською балістикою, тут тільки патріоти, або е, те, що ви згадали, якби європейські комплекси, теж можуть боротися? Ну, на данный момент, кроме Патриота, в таком количестве у нас нечем просто сбивать. СМТ сбивает, но ну, там довольно-таки есть, там другой подход к уничтожению российской баллистики. У Патриота контактный, так называемый. То есть э, эта ракета в ракету просто бьет для, для, на, пальца, а на пальцах. А у СМТ авиационный, это уже взрыв идет определенный... Определенного количества поражающих элементов, и баллистическая ракета входит в облако этих поражающих элементов, как любая аэроцель. Но аэроцель это крылья. То есть, если влетает самолет, или крылатая ракета, или, допустим, тот же беспилотник, в облако это такие ну, разные румбики, маленькие, там шарики, неважно, разные бывают. Наполнение. Так вот, ну, как минимум пробивается крылья, и в принципе крыло пробивается, и аэроцель падает. А баллистика очень сложная, то есть она прошивает это облако поражающих элементов, прошивает и в принципе падает туда, куда летело. То есть она просто не успевает это облако на нее отреагировать, поэтому оптимальный вариант именно контактный удар, кинетический удар, так называемый, использование этого принципа кинетического перехвата, баллистической ракеты. Очень сложно, потому что скорости ракет, особенно на сближении, потому что они живут в точку встречи. противоракета не гонится за баллистикой. Противоракета, ну, система вычисляет точку встречи, куда зайдет баллистическая ракета и куда надо отправить противоракету. Иногда скорости схождения, ну, 5-7 махов, а то и больше. То есть а на таких скоростях, представьте, 5-7 скоростей звука, вычислить эту точку там до плюс-минус нескольких сантиметров очень сложно, потому с этим пока справляется только Патриот. Хотя сейчас немцы э -э, с они пытаются выполнить ту же самую задачу. То есть там вертикальный пуск, это уже достаточно для того, чтобы определенные там километров 10, 15, 20 взять э -э, под контроль от баллистики. И вот если научат они ракету, выходить, выполнять боевую задачу именно кинетическим ударом в IRST ракету, то в принципе мы получим еще один очень хороший комплекс IRST для уничтожения именно баллистики. Но против российской баллистики самый лучший вариант – своя баллистика. Любая, любая баллистическая ракета, заходящая в Украину, если на ее будет ответ 10 баллистических наших ракет, заходящих на Кремль, поверьте, несколько раз россияне попробуют и как бабка пошепчет, перестанут баллистику вообще использовать. Просто она должна быть. Но эта власть седьмой год сидит, где баллистика. Вот уже у людей уже даже вопросы, в это, это уже, этот вопрос уже исчез. Седьмой год сидеть, пересидели уже как минимум больше года, баллистики до сих пор нет. Как не было, так и нет. Потому большой вопрос, конечно, у нас по противобаллистическим комплексам. Хоть бери и покупай у тех же иранцев. Потехи из Альфагары. Ну и та и та, и та, и та, и та, ракета, дешевая ракета до Москвы точно дошла. Вот они туда побежали наши. Ну, понятно, это, вся эта зеленая шушера, она в Иране не появилась, она там ничего не купила, и бы там гнали в три шеи. Иранцы думают, что у нас израильская власть, хотя я так понимаю, что правильно думают, так оно где-то примерно и есть. Так вот, если бы другая власть была, наша украинская, как минимум, то я думаю, как у иранцев можно было и фатихи из альфагары купить и отправить их на Москву. Вот тогда можно было обеспечить безопасность Украины.